Добрый день. Зачеточку, пожалуйста. Что так сразу? Ах, Пожалуйста. Берите билеты. Номер? Не тот. Не понял. Ах, восемь, восемь. Садитесь, готовьтесь. Спасибо. Да. Ну я слушаю вас. Вот это вот катод. Не-не, а ну. Вот это. Где? Вот это. где-то вот это. Или не-не-нет, дед. Вот это вот это. Вы меня, пожалуйста, не сбивайте. Так что же это все-таки? А или катод? Где? Вот это. А я думал, вы меня про это спрашиваете. Если это, тогда правильно. Так оно и есть. <с irk> так что же это все-таки? Да все. Ну, здесь и, и, и тот, и оно к ним и подводится ток. Это напряжение. Или ток? Да конечно, всегда вместе подводятся. Волнуюсь я. Я ведь чувствую, что вы мне на двойку катите я вас последний раз спрашиваю. Вот это вот анод или катод? Да что вы придираетесь? Катоды. Правильно. Пошло. Будете еще что-нибудь загадывать? Давайте второй вопрос, пожалуйста. Вы знаете, второй вопрос я не очень. Ну это же элементарно. Но отвечайте на третий вопрос. Вы, конечно, можете мне не поверить. Но третий вопрос я тоже. Значит, второй вы не очень, а третий очень нет. Да что вы дрожите? Девушки не дрожат, а вы? Это, это предчувствие двойки. Да не волнуйтесь вы, не волнуйтесь. Будет вам ваша двойка, будет. А может не Может быть троечка? Троечка, да? видите, троечка. Это значит, что студент удовлетворительно знает весь курс. Правда, так было раньше. Потом решили, что три, если студент чего-то не знает. Сейчас уже ставим тройку за то, что студент хоть что-то знает. Вы же хотите получить тройку только за то, что где-то что-то слышали, но не поняли о чем. Стыдитесь. Стыжись. Вот Поставьте троечку. Ну что вы пьяете? Ну будьте же мужчиной. Идите. Два. покраснеть, я попробую надуться. Ну, ладно, только ты не очень надувайся. Понял. Ну, я пошел. Не переменяй. Чёрт. Чёрт, как Я вот вас на лекции не помню. А я сзади сидела, чтобы мальчишкам доску не закрывать. И потом у меня была другая прическа. Есть два вариант. Пожалуйста, проходите, пожалуйста, берите билет. и работа пускового устройства. Прошу. А. Верно. Верно. А что это такое у вас? Сопротивление. Десять полов. А. Верно. А если я в схеме вашей соединю вот так? Вы знаете, беседовать с девушкой, даже на экзамене, просто удалось. <решил> а отвечаю. Но... Что там у вас? А, это посложнее. А, не могли бы вы формулу написать, я вам на лекции давала Длинную такую. А так, что такое вот это пенулевое? Мощность при холостом в Верно. А вот этот цел знаменатель в каких пределах? От нуля до единицы. Прекрасно. Прекрасно. Нет, вы знаете, прав был поэт, когда писал, сперва мужской был создан пол, потом, окончив школу, творец вселенной перешел к прекраснейшему полу. АПЛОДИСМЕНТЫ Вэлберт О, вы знаете Бэркса? Замечательный поэт. О, конечно. А помните, у него есть надпись на моей сельского джанжуана? Рыдайте, добрые мужья, на этой скорбной тризне. Сосед покойный, слышал я, помогал при жизни. У школьников шумливый рой, могилы не тревожат. Тот, кто лежит на земле сырой, был им отцом, быть может. Да-да, мужчинам еще у Берца очень нравится эпитафия на могиле гренадера. Я, гренадер, лежу в земле сырой. Я простудился, выпив кружку пива. Не пейте пиво с жаркою порой. Одните а, сверх и будете вашей войны. объяснить, что у вас в группе девушки намного интереснее ребят. Ну знаете, девушки тоже разные бывают. Нет, нет, вы не спорьте. Девушки у вас прелесть. Но только что перед вами сдавал очарование. И главное, чувствуется личность. А ребята ваши, ну как это сказать, э, ну намного примитивнее. Вы знаете что? <свят> а что это у вас голос? <свят> что у меня с Я только для форсу. И чуть-чуть для кайфу. Правильно говорит, кей. Тогда все равно, лишь бы заболтеть. Вы свободны. Отлично. Что? Благодарю вас. Слушайте, ведь все же знает, да? И какой актер